Здравствуйте! Вы на новом канале Ирбенские лесовозчики. И сегодня рассмотрим такую причину, как генератор. Его неисправности, поломки. Все, надеюсь, сталкивались с таким поломкой, как пропадает зарядка, нет возбуждения, либо амперметр как бы колебается. Вроде ты его возишь, проверяешь якорь, меняешь детали, все, но проблема вскоре опять возникает. Либо она вообще не уходит даже. Ну как бы сегодня мы проведем более детальные разборки. Разложим его сейчас мы по деталям. Как бы нам в этом поможет Мария Ивановна. Мария Ивановна, можно вас? Вот, сука, сколько ты можешь? Мозги ебать! Пидорас ты ебучий! Я тебе... Сука! Так, ну вот. Что мы видим? Да. Разложили мы его по деталям. Вот, по деталям мы его разобрали. Здесь же самое главное, не ебать мозги больше. Брать вот, поехать в магазин, купить нахуй новый генератор. Вот, 400 всего лишь он стоит. Поставить и не ебать больше мозги. На этом все. Проблемы, думаю, исчерпаны уже.